Дорогие друзья, установили мы печь Ангара 12 с плитой. Сейчас производим первую протопку. Трубу мы вывели через крышу, через два проходных узла. Дымоход у нас марки ТИС, Теплов и Сухов, российский производитель. Все сэндвичи блестящие. Задняя стенка выполнена из декоративного минерита нечихи. И края мы закрыли уголками и плинтусами на полу. Печь достаточно мощная, с большим обзором стекла в виде призматики. Внутри печь футирована шамотным кирпичом. Выполнен у нее также чугунный колосник с нижней части. Печь мощная, 12 киловатт. Ладно, там лишний лазер потом. Отличная печь, всем советую. В доме тепло, я уже практически разделся.